Мечтал так долго сентябринки куст всех удивить однажды пышным цветом. Он у калитки дачной рос все лето, испытывая вечерами грусть. В наряд зеленый скромно был одет, завидовал пионам, макам, флоксам, ведь те цвели красиво, с шейком, форсом. Хозяйка собирала их в букет, и пчелы пролетали стороной, не мог он никого привлечь нектаром. И хинацея розовым пожаром к себе манила весь жужжащий рой. Рудбеки, гортензии цвели, досадно нецветущие сентябринки. Там бабочки порхали, балеринки, пьянили полосатые шмели. Кукушка отсчитала лету срок. В саду завелся призрак увяданья, зажегся, наградив за ожидание на сентябринке звездочкой цветок. Еще десятки звездочек в росе вдруг обронило небо у калитки. Куст сентябринки принял их с улыбкой. Теперь ему завидовали все.